<решили> <прощили> так. Погнали дальше. И поедем в реалистичный. Там я чувствую себя на дуэли. Так, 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 так. так, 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 так я покачаю, пока качаю. Тихо то будем на этом. Хотя... Как только выкачаем всего до да полностью, то будем вкачаем эти два танка. Мне все равно надо... На Пантеру качаться. F2. Только самое выглядит, как этот, что ли. Like AUSD. Не. Неполноценная Пантера, только на D идет. Уса, что тоже не тот. Полноценная Пантера идет на 4 AUSD. Вот это сейчас у меня будет. Тигр шостый. А пятым то что у нас идет? А, стоп. Пятая пантера. Четвертый предпантерный. Пазики. Сэм, да, четвертый Аус F2. Пятая пантера. Шестый тигр. Опять все на танки сядут, что ли? Все сядут на самолеты. Да, не нифига только не хотите туда пушку ага. раз два три уничтожитель танков а я я я я О. О. я я Ну, вот сейчас, если придет, то уничтожит сам. А ну, я не знаю, да, там точно, блин, скрывается. О. Ударил первый. Все, первую очилку получил, ударил первым, можно ехать дальше. За это 250 звершка дадут. 117. За ПВО. Это еще что за мной? даже и целился по кому-то. что с ним Блин. Да вы все гайды. Как люди в, на самолетах попадают на, на дистанции в 600 метров, не знаю. В смысле, на самолетах в реалистичном бое, без маркеров. На 600 метров эти самолет, они его сбивают. Я просто не понимаю. Настолько профили уже кошмар. О, Тигар, тебя сейчас толк будет. Сюрприз, двойной удар. Так, пока мы по не пойму, нужно. Мне нужно точка С, нашу захватить удачно. Отлично, аус аж. Угу. Ложка пока мне не достигнута. Русский. Не советский, я русский. Тигр. Ее. два 2 взял, убил. Нам нужна поддержка, и у меня пулеметы на танке. Парень, ты его даже не видишь. Я ну как? В теории он видит. Он даже уничтожил. Под вот зенитку покупай. Это еще что за нах? А! Ну что, у друга врезалось. Я, в принципе, разница никакой. Взорвалась Взорвалось и взорвалось. Сейчас попробуем сбить тупую ПВОшку. Я слишком взял, да? Попал, конечно, но... На... Ой-ой-ой. За нет? Ух ты ее, на компка. Ой, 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 ой. Давай, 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 надо развернуться в бомб. 85, елки палки. кв один сразу. кого-то надо попробовать уничтожить. Отлично. Блин, не пойму, вин там не достается, достается. Да не достается. Да, если я мог бачить его. Ты палки Тигр, где ты делся? А я как будто не знаю, что цель не была повреждена. Гребаный. Надо было чиниться раньше. Хорошо, хоть эти игроки не особо пираты. Но я вообще не понимаю, где он. А, понятно, у него только башня. ФВ, помоги. Ух ты, ёх. только в 5. А да тигр наш. Тут же тигр недавно жив. Сейчас я кто-то бомбой промазал. Это самолеты летают. На тигре X1. откуда резко так появилось? Фак, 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 фак. Бой, ты тут? Так, момент у меня. Да не повреждается он. Шок. Под башню... Хоть под башню, хоть не под башню. Жесть. Сейчас момент. Ну и отлично. Так. Жесть у бабуси было курсе Короче, друга сухой это тоже сейчас. Потому что он там... Хотел мой портал продолжить писать, но видать у него технические проблемы, и это может на время отложиться. Но не быть таковым, я его заставлю писать даже без микрофона. Я эту игру хочу закончить! Ну сбейся, гребаный ты, самолет. Ну чё так с танка сложно самолет сбить? А ну, будет момент тишины. Блин, по-другому пишется. Податно. О, пять, отлично, так. в Слабо. Ну, видишь. Ands2. Ну как я узнать на каком расстоянии ко мне летит? Говоришь реал тек дрова? Эх, по... Эхо погасят, реал тек дрова только. Самые последние дрова искали. Да! Ой! А! Реалтек ай Definition драйверс, да? Yeah? Yeah, да, вроде бы они. Ну грибанный самолет, ты можешь на месте постоять? А, ah, стоп. Не могут. <laughs> Почти Ой. попал! Ну, почти! Хотя, не знаю, на каком у расстоянии, демон снаряд проводить относительно. Почти не считается. Да, почти не считается этот грел. Тут два ты летишь, ты не текаешь от меня. Ты что падаешь? давай ты хоть с Ну я ж попадал как-то по ним, правда я в аркаде попадал, где на траекторию полета, приблизительно куда стрелять. Mm. Не считается. Yeah, ну yeah. блин! Ну. Ты же не бессмертный. Вот бомба, по-моему, не бессмертна, по-моему. Mm. Что ты каш? Ну ч? Отлично. Поправишь дрова, будем писать. а mm. дрова? надо уши припирать. Ну блин, а. тут два. Уйди ты на тот свет уже. Летает и меня не сбьет бомбами. И сам не сдохну. Попал, наконец-то! Подбит игроком. Все, горишь. На тот свет уйди. Рассчитав траекторию. Все. Мне самолет сбит. 74 опыта, 2050 кредитов. Так. Наушники номер два. Возьми дома дефолтные окиси. А? Стандартные дома возьми, проверь. Ладно, мы выиграли. У меня счет, конечно, не самый лучший. Мысли проверь дефолтные. Ну ты же думаешь, еще есть микрофоном наушники. С микрофоном нема, -то дело. не могу то делать. Да. У меня три микрофона валяется. Не, пять. У тебя и два штейкера, не Ну, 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 ну. Иди ко мне лучше. Гребаный истребитель. По тебе сложнее будет попасть, ты не бомбач. Но если попадут, то с концами. Т-50 катается. Господи. О, сбил самолет. И вот без сознания. Прямо в пилота попал. Вот это я снайпер с танка. По-моему, по что не то делаю. Ты с танка убил самолет? Да, вот что я неправильно делаю, Я должен танки уничтожать, а не самолеты. Причем <тас> у меня не зенитный танк, а обычный пушечный. Так. Ладно, мы выиграли. Но тем самым я повеселился, хорошо. Где следующий самолет? Я готов. Где ты Т-50 недобитый? Т-50. Я тебя не вижу. Ну, ПВОшка. Давай ПВОшку расстреляем. Вот так приблизительно. Нет, не приблизительно. Ну, на газу а только на сейчас. Только на сейчас. Тоже не приблизительно. Блин, опять кусок только быть на ПВОшке. Еще чуть-чуть и мы победим. Да мы уже победили, чудик ты. А, я ставил бронебой. Дун -дун -дун. А я гроза неба не получу за сбитых два самолета. Причем на наземной технике. Ох. Хардкор! Так. Что у нас есть? Что мы имеем? Ух ты, ее, 20 тысяч. а Что ж это мне так круто? Ой-ой-ой-ой-ой, ачивочки, ачивочки. Ачивмент, ачивмент! Противопожарку поставим. Купить противопожарочку. Что у на следующий идет по практике? Подъемный механизм, да. Блин, вот что мне надо было качать. Я и забыл. Награда 5 тысяч. Ну я 15 тысяч заработал. А что за 20 тысяч? А за что там 2000? Самолетов сбито 2-4 штуки. А, за самолетов хорошо дают. Уничтожено наземных техники. 3, шту 3 штуки и 1800, только 2000. Повреждение 14 это 800 кредитов. Захват бас это 1000. Время в бое это 2 минуты тоже 1000. Так. А, время боя. Это в смысле не время, когда я катаюсь на технике, а в смысле, когда именно я перестреливаюсь. Именно за это время. Активность 96%. О, я самый активный. Ну, один из активных. 14 тысяч. Трошки качнуло. 3000 качну, да? Нет. Исследование модификации, исследование техники. 3000. Так, продолжаем. Веселиться. Пока друг настрою, пока мы в портал Kid, можно еще пару боев сгонять. Самый непобедимый. Самый превосходный. 117 тысяч. Мне надо 200 тысяч. Ну, в итоге, в идеале мне 300 тысяч надо. Но чтобы купить тигра, мне не хватает 200. Там уже, в принципе, пока цель. Пока выкачаю тигра, я и насобираю. Бо я вроде бы неплохо получаю. Ну, сейчас мы ну, повач. Да, хорошо в реалистичное гулять, когда люди не особо остановить, куда стрелять. В итоге получается, что, что благодаря этому КВ КВ-85, КВ-1 меня не смогли просто уничтожить. Не, ну, один-то смог, конечно, там уже КВ-1 в упор выехал. А на расстоянии они косят. Так как не все играют. Хотя я поделюсь обучение. Гайды по этой игре. То там вообще все профи. До километра сваншотят врагов. Как они так делают? Хотя, в принципе, если поделюсь статистику, там у них вообще... В этих реалистичных боях по 2000 боев игру, то понятное дело и выше. Что у них там нагибаторы. Одна точка. Наверное, надо было на самолете начать. Хотя не, моя цель тигр. Тигра! Так, едем к центру. Там, где будет происходить все пати. Возьмем, конечно же лучше с большим пробитием, потому что так как я не особо высматриваю части, куда стреляю, поэтому попасть просто. Там для броня потолще. С этим снарядом мы хоть шанс пробить больше. Поэтому берем подкалиберный. Пан, Пазик. Панзерик. Сейчас мы до точки А доедем, а там куча ботов будет. Кстати, с вами по центру будут объезжать походу. Это можно их отсекать. Ах, хрен там кого отсекать. Сейчас я выйду. И буду жертвой номер один. А наши все тупо пытаются попасть в ПВОшки. Если бы они хотя бы попадали, то они тупо пытаются попасть. Паузи, пазик, паузи. И у два. Блин, слишком низко взял. Ладно, не будем пока мучать. И у два. Пока не опустится так, что я могу к нему попасть. Нормально, тут уже он. У4 пролета. Не, с разворота не попал. С вертухана. Люди, надеюсь, те люди, которые стреляют по этим самолетам, хоть трохи осознают, что им надо сделать. Нет, это далеко слишком. Да. У2 резко принял землю. Ох, хе. Хешку можно сбыть, вин медленный. Ага, наши захватывающие. Опа, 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 опа. Это там что-то такое. Ух ты. Что-то там этого дофига. Ага, он, кстати, почти в упор, поэтому даже стреляем прямо под него, походу. Да. Так как я... Отлично, отлично. Топливный бак. Хорошо. Попадание, ходовая. Сейчас мы его трошки... Нак... О, наказали, отлично. Отлично, мой первый килл на новом бою. Это буфт Т-34-57, по-моему. Так, там ПВОшка, давайте ПВшку наказим. Накажем. Чтобы она не наказывала наших. Все, техника уничтожена. Оп, стоп, это что-то. Ух ты, ой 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 Это хорошо. Э, а как это Деон? Ага, парень, не ты такой один хитрый. А, далеко-далеко. Трошки выше надо брать. Да елки палки, не пойму, где он стоит. Ух ты ее. А ты где? Цель не была повреждена. Давай крути, крути. Ух ты ее. Так куда цель не была повреждена? Куда я стреляю? Не нравится мне. За кустами стоит, не видно в точке, я по нему стреляю. А, он только башни выкатывает. Ёлы-палы. Нас обскакали. ой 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 что творится ваш уж а это боты на ботах можно просто заработать немножко очков ух ты ой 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 а это уже не бот x2 есть такое дело горит тварь не хочешь гореть тогда я просто тебя контужу насмерть блин дерево уйди не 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 только не помощь уничтожения так там что-то есть там что-то есть что-то везде что-то есть оп, оп. оп. су 122 попал А, нет, 152 ну зашибись тут 122 мне важно что это тут 150 тарушка езда Куда же здесь стрелять-то? Так, ладно, в сушку выходить в один на один, это не в резон. О, отлично, я первое место. Это значит что? Это значит, что мы сольемся, скорее всего. Уж то, обычно я первое место занимаю. О, есть попадание. Но то попадания мало. Гласно стрелю и начинаю. О, отлично. Квадратик мне помогает определить, на каком расстоянии враг находится. Чем больше квадратик, тем ближе враг. А, он скрылся, да? Да-да-да-да-да. Ай-яй-яй-яй-яй. Он за горы ушел. Это значит... Например, ПВОшка большая, а квадрат у нее маленький. И понятно, дело, что я промажу. А ну еще выстрел. тем не... Ладно, фиг с ним. Шо, уже выиграл не... Блин, высоко взял. Бодяжный бой. Мало того, что на первом месте, еще и быстро выигрываю. Как вот он ну, быстрый получился, я не настрелял нормальный очков. Не люблю бои, там я настрелил мало. Это значит, что я прокачаю технику медленно. 9000. И за самолет 4000 не дали. 5000 награды не дали. Награда за миссию 500. Эффективность, активность 100%. Ну, удобно, шхули. Половину привода качнув. 900 всего лишь на исследование. А там, наверное, я просто больше качну. В точно, я же там больше накилял. Так, еще один бой. Куда нас кинет? Что ты там уже настроив? Все, ба. Угу, походу, у нас включился. Потому что дрова поставил, теперь вся комп у него. Фиг с ним. Опа. Он сейчас все равно наберет меня. Главное, чтобы не махать блин. Вот сейчас я кнопку щелки мы на выкину автоматически. Согласно официальным данным на так было уничтожено 5156 самолетов противника. Да. И, только, и пока я не побачил Хелкота как самолета, я подумал, что Хелкоты это ПТшки. Танков. Думаю, а что так мало? Наверное, на ПТшках уничтожали. Хотя, если подумать, 5000 самолетов. Так, мы здесь, враг там, мы не там, там, мы там, мы там, мы там. Мы там короче, кран -ты нам. Можно было на самолете покататься, полетать. а на самолете потом, когда уже основная техника исчезнет, я могу единичные полетать, подобивать. Ну так мне удобнее, комфортнее будет. получу по там толпа будет. Но это же понятное дело, что я не умеющий игрок на самолете. Хотя я гуляю до тех, кого еще будут только самолеты в аркаде, но. Чем они не. В аркаде кажу, в симулятор. Чем мне там не нравилось, это дня летишь ты 10 километров, обойму выстрелил за пару минут, возвращаясь И по новой. Тут хотя бы уже сейчас начала кидать. Да, обоим конечно, конечно. Ну... Ну что сделаешь? Давай взорвайся. Сейчас я чувствую, я взорвусь, если так и дальше продолжу. Все. Ага, и не поехал сюда. Они не поехал. Блин, цель, если ты у него скорость полета тысяча километров. Он тут на расстоянии ты в упор. Ух ты, вот это уже интереснее цель. Сейчас я-то это убью. Это я убиваю. Теперь что-то поинтереснее едет. А где он? Не-не-не, слишком. Слишком я пора рассчитал. Так, а и все? Ну и на технике, скорее всего. На 900 очков моих уже. Чисто на то, что я на наземке по Кстати, эти танки легкие Т-26 уничтожаются с пулеметов. На самолете. Не вижу никого. О, наконец. Блин. Сейчас на нас, сейчас я стану жертвой. Еще таких пару застолей. Блин, не дергаться, не хочется, хочется забраться этот 50. Ой-ой-ой. Да ой, -ой. -ой. И шаг, еды в и шаг. Сейчас по-любому мне касси хрень буду выйти. Участию с воздуха мы не особо отмечаемся. Но мы проигрываем. Ну ладно. Это бой до уничтожения техники или захвата базы. Так, надо, чтобы дым прошел. я вообще ни хрена не увидел. Да где вы катаетесь, я не пойму. Вот такой виде. ер 2 А, это тигр уничтожил. Я думаю, что за фигня, как я его уничтожил. Бомбач, думаю, я хивый бомбач. О, блин. Аля, а перестрелка по-мужски начинается. Хе-хе-хе. Ух ты, ее, на наводчик повреждена. А, я не заметил, моя башня повреждена. Ладно, хай. Хай постреляю. Засчитать мне не хоть. 17 минут! 17 минут! Люди, мы покидаем это танки и вступаем. Сначала на самолете постреляем. Хай, хрен с ним. 17 минут ждать ремонт. Я ж с ума сойду за это время. Хай самолет танк танка стал напоследок. это самолет весьма. Возьмем на флешку. Можно бомбать сделать. я бомба чем никуда не Я же саму Т-34 с ракет в пилю. Он мне запомнит. Ага. Еще раз борись с этими. Летает два с половиной самолета простор свободнейший. Ну и воз воздух где-то летает. Ладно, я сейчас займемся воздухом. Аккуратно даже надо попробовать что патроны, мы, наверное, бесконечно. Як за запешкой летит. А нифига не за пешкой вытыть. О! Блин, я же вообще не стрелок в таком деле. Хрен не попаду. Мне надо всю обойму на него потратить. Ага, он походу сейчас будет выходить. Она наша Ага, еще 16 там вытыть. Так куда ты? А. -а, ну крутый, крутый, крутый. Выкрутишь. Да, что получается. Капец, я флешку взял, зря. Капец, он медленный по выкручиванию. Ну, парень. Какой инструктор? Выключен нахрен инструктора. Он что, мне не дает выкрутить? Да я як три в жизни не прикручу. Аж зашибись. Угу! К счастью тут а, гуляют. К черту их. Да, убираем закрылки. Пока еще не разбился. А до точки. А вон точка Б и точка А. А, вон давай не ББшки летают. А ну ББшку. ББшку пошли по сбиваем. Хоп. О, ЕРК. А ну ЕРК. Там тигр ответил. За тигра надо отвечать. Блин. Блин. Фых тебе, бе, фых Ага. Блин. Да не переключу. В цьому бою, как будто флешка какая-то картон тугая. Хоть на БФ летай. блин. Вот что за фигня, не попадаю все. Я прекрасно вижу где. Где находится эта хрень? она же ВФ Блин. Капец, он тут тугой. Ну давай, давай, давай. Да ну, не докручу и все. Ух ты ее. Сейчас сам, самого мне накрутят. Ладно, ускоримся. Точка А. О, есть такое дело. Отлично. <реш> Можно сказать, самолет сбыл. А тигр наставлен на земле, не пох. О, мост. Знаком мне. Тут нема чего гребаного. Т-30 с копичиной. А ну-ка иди сюда. Попробую все-таки збити его. Это вычек по-любому.